Красна она лесами, дубравами, полями, перелесками, реками, озерами. Прекрасен наш край в любое время года, но особенно летом, когда на полях колосится золотая пшеница, В сада дозревают ароматные яблоки, груши, сливы, А в реках и прудах плещется серебристая рыба щедра и богата наша земля. Но главное ее богатство ⁇ люди. Мы гордимся тем, что на нашей славной земле родилось 14 героев Советского Союза, 9 героев социалистического труда, 3 полных кавалера орденов славы. В центре города высится памятник ключик космонавты, дважды герою Советского Союза Леониду Денисовичу Кизиму. Славен наш город. Взрастил он и героев, и ученых. Среди его питомцев разных лет лауреаты есть и чемпионы. И говорят, что даже есть поэт. Эти поэтические строки принадлежат краснолиманскому поэту, члену Союза писателей России Евгению Нефедову. К сожалению, два года назад Евгений Нефедов ушел из жизни, но остались его стихи, наполненные любовью к людям и родной земле. А начал свой творческий путь Евгений Нефедов в Краснолиманском литературном объединении «Промин» которая существует уже более 80 лет. За это время расцвело на Краснолиманше немного талантов. Вышло огромное количество книг. Знать историю литературного объединения Кроме значит знать душу нашего города. меня прошлое, настоящее, есть и будущее. Это юные авторы, которые делают в литературе Краснолиманщины свои первые шаги. На векно цвела колына, пышноцветна та струнка. Зараз я ей докнимаю, ой, беда ты ще яка. Я не знаю, что робити, але решила я посадить новый кущик, та й пішла до квиткаря. Зацвіла знову красива, пишноцвітна і струнка, Позбігали сюди діти із сусіднього двора, а достигла горобці, почали її дябати. Ось така в мене калина, буду я про неї дбати. Землю жовтий ліс упал, а вітер заіграв. заиграл, вот дождь прошел, и я в лесу сбиваю первую росу, с грибами в прядки не играю, в корзину быстро собираю, Лисички, польськи, белый гриб, ко мне в лукошка прыг допрыг. І от демой сейчас приду, і все крібами удивлю. Спросоння, розбудив та той й зраня, та неначе навмання. Змусив ти мене до школи вчити там якісь глаголи, Альфи, бети, прямокутник, паралелі чи трикутник, та там ще, щось я не знаю, я не чую, засинаю. Ковдру теплу з мене зняв, з ліжка він мене підняв. Але я була спросоння, підійшла до підвіконня, трішки я там постояла та й знову законяла. Потім мене мої ніжки понесли самі у ліжко. Забула я про покарання. Тільки дати на роботу з'явились у мене запитання навіщо в школу йти в суботу? В центральній гараздської бібліотеки нашого города міста... Работает кружок для школьников «Литературная краснолиманщина». Члены этого кружка, которым руководит краснолиманская поэтесса Татьяна Ивановна Осипова, знакомятся с творчеством писателей и поэтов родного края. Сегодня они отправляются в гости к Валентине Викторовне Быковой. Она много лет возглавляла «Промень», и сегодня познакомит юных любителей искусства слова с историей лид объединения. В центральной городской библиотеке нашего города работает кружок для школьников «Литературная краснолиманщина». Члены этого кружка которым руководит краснолиманская поэтесса Татьяна Ивановна Осипова, знакомятся с творчеством писателей и поэтов родного края. Сегодня они отправляются в гости к Валентине Викторовне Быковой. Она много лет возглавляла «Промень» и сегодня познакомит юных любителей искусства слова с историей литературы. Мы пришли в гости к Валентине Викторовне Быковой. Она многие годы была председателем литературного объединения ⁇ Проми ⁇ Очень талантливая женщина, писатель, поэт, журналист, член национальной спилки журналистов, работала в газете ⁇ Заря вот. ⁇ И талантливая женщина, я думаю, вы уже заметили. Да. А. <звы> Вышивает. Да, делает классно. куклы сейчас в музее. Куклы? Куклы, да. лепка, Они все делает. И mm -hmm. вот э, работы, девочки, работы, которые сзади вас на, стель, на стене, тоже работали те на электроном. А теперь мы дадим ей слово, немножко она сама расскажет. Детская работа, не писал, детская работа. Появилась такое. Чуть -чуть Обе, я познакомилась с женщинами, которые живут у нас в Красном Лимане и тоже занимаются вышивкой. И вот и мне хотелось тоже самой попробовать. Ну, результаты этого попробования вы видите. Думаю, видите. Ой. Вы видите, значит, на стене. Кроме того, с обратной стороны, там у вы меня вышите есть рушники. Приготовила своим трем внукам, какие она там он на стеночке. Вот. Ну, совсем недавно. Вернее, мне не здорово хотелось а давно уже попробовать свою, свои силы в лепке, да? Ну, а случайно дочка принесла, с дружковки привезла глину. И вот я тоже попробовала. Сейчас я вам покажу. А это кто? Класс. А это кто? Но. Похож на Горбачева, да? Если попозже, то а да. Вот, я пыталась... Валентина Викторовна сейчас нам расскажет историю нашего литературного ну, отделения, которому в этом году будет 80 лет. Сколько? 80. Да, это уже промень был, а вы еще не родились. Конечно. Это был промень, а мы еще не родились. Даже Валентина Викторовна еще очень молода. Вообще не было позже. Да. Об истории Краснориманского литературного объединения я хотела бы начать с этого столика. Именно здесь в книге «История городов и сел Украинской ССР» написаны такие слова: в 1932 году при редакции газеты «За темпы» организован литературный кружок, позже преобразованный в литературную студию. Это было в июле 1932 года. И, как вы понимаете, значит, 80 лет назад, в этом году, нам исполняется литературным объединением 80 лет. Естественно, что свидетелей тех далеких времен... В разные времена разные люди возглавляли литературное объединение. В 50-е годы несколько лет председателем был Иван Дмитриевич Ларин. В 60-е годы... И много Евгений Андреевич Нефедов возглавлял молодежный сектор. В 1987 году писатель Станислав Иванович Лосев, который приезжал к нам на занятия литературного объединения. Григорий Тихонович на протяжении долгих лет 70-е годы возглавлял литературное объединение. Яков Петрович Пасечник. Но так случилось, что на протяжении почти 20 лет... В руководителем ЛИТО объединения коллектив выбирал меня. Подготовки Коллектива вот этой книге книги «Краснолиманщина. Край творчего натхнения» мне удалось разыскать письмо Владимира Григорьевича Пазушко, который написал, есть здесь такие редкие, в 1934 году редактировал районку Олекса Вольский. лид редактором ответственным секретарем был Добровольский. Самый от него найбільше достигались нашим творениям. Когда Коли... в то время также работала Галина Гонтер, когда а Галина Контор тоже была, Наша рабкур, да? коли Іван дізнався, що Галина теж нишком пише вірші, вони вирішили показати свої вірші добровольському. А я показав гумаристку. Прочитавши наші твори, добровольський схопився за стільця, пригладив обома руками волосся і вигукнув своє улюблене. А Бог вашу матір робив, щоб можна було розуміти як завгодно. Другого дня вони порадилися з редактором, і в наступному номері газети були надарковані вірші Івана Біляя, Галини Контер та інших авторів на старинцей. Той номер можно пожать и народження літературного литературного промінь. промень. Это в этом. Именно с, э, с Александр Пазушко, Владимир Григорьевич Пазушко. Когда начал печататься в то время, начали печататься также Петр Резников, позже Федор Белоус, которые впоследствии, это из истории нашего литературного объединения, которые они одни из первых у нас стали членами Союза писателей СССР. Вот. Расцвету нашего литературного объединения способствовали частые визиты на Краснолиманщине уже тогда известных писателей. И так у нас побывал Александр Панев, Григорий Чечуник, Николай Рыбалка, И Виктор Некрасов. В 1982 году Григорий Тихонович рассчитал. Он был, ушел на заслуженный отдых. Вот. И Александр Иванович Куриный. Знаешь, Александр Иванович Куриный, редактор газеты «Заря коммунизма» было в Ивановское время, назначил меня ответственной за работу литературного объединения. Вот. Наверное, потому что в моем отделе было более всего рабкоров, нештатных корреспондентов. По сути, мы не заставили основу нашего литературного объединения. Вот. Но... И так получилось, что начиная с 1982 -го года и по настоящее время в тесном содружестве мы с литературными объединениями. То, что, что наше, наше литературное объединение было на должной высоте, да, факт что к нам на занятия ездили даже из соседних областей. Одних, один из них Борис Иванович Кунченко, бывший шахтер, но очень талантливый поэт. Вот. И вот когда его вышли вот эти первые два сборника, Посмотрите. наше летобъединение очень по-доброму завидовали ему, потому что у нас в то время не было ни единой книжечки. Посмотрите, вот. не и вот я, как председатель, начала вынашивать такую мысль, чтобы у нашего литературного объединения тоже остались какие-то следы. И подружилась с руководителем литературного объединения Дружковки Леной Кисловской. Ну, высказала ей свое желание. И Дружковка оказалась более такая расторопная. Вот. И они нашли спонсора, чтобы сдать вот эту первую книжечку «Неизвестный талант». Вот. Где об истории, вернее, наше литературное объединение Промен, да, представлено отдельным разделом, который я сейчас покажу. Вот. «Души, мятежное крыло». Это, где представлены у нас ну, многие поэты. Да? Это был, было начало. Немножко позже, ну, снова желание появилось, лиха беда начала, вот. собрала материалы и уже... В 1996 году вышел первый наш коллективный сборник Литературное объединение Промень, куда вошли произведения 43 авторов, ну, которые удалось найти. Да? Значит, в 2002 году, уже воодушевленные выпуском этих сборников, мы подружились с редактором газеты Отражение. Юрий Александрович Лебедь. Ну, поехали с поклоном к нему. И он нам организовал выпуск вот этих 12 маленьких сборничков, где представлены уже, вот уже, наших 12 авторов нашего литературного объединения. Это были первые «Ласточки». Вы знаете, свою Татьяну Григорьевну, По просьбе работников библиотек, так как и школьная программа сейчас предусматривает именно рассказы о местных авторах, я начала писать очерки о своих друзьях политобъединению. Ну, один из первых очерков был у меня, друзья мои, написанный портрет, рассказ о женщине необычной судьбы, которая 45 лет была прикована к инвалидной коляске. И также Евгений Андреевич Нефедов, тоже в канун 60-летия мы ему подарили. Ну и также вышла наша книга «Край творчего натхнения», которую вошли много произведений наших наших местных авторов. На протяжении всей работы литературного объединения мы всегда чувствовали большую поддержку Краснолиманского исполкома городского совета и в частности его головы Леонида Григорьевича Перебиноса. Он был у нас на творческих вечерах, он приходил на презентации сборников. Большое ему спасибо за эту помощь. В этом году исполняется 8 лет нашему Краснолиманскому литературному объединению «Промень». В разные времена разные люди возглавляли его. Я бы хотела остановиться, когда в 1962 году редакцию возглавил Александр Иванович Куриный. Журналист Анпога отделал много, чтобы наше объединения жило и процветало. Он привлекал к работе в газету журналистов на предприятиях, вернее производственников, можно так сказать, с предприятий, чтобы потом сделать из них журналистов. Из его легкой руки многие журналисты пополнили областные э, республиканские газеты. Есть такая такое выражение, учитель, воспитай ученика, чтобы было кем тебе потом гордиться. И вот я бы сказала, что Александр Иванович, он именно из тех, потому что воспитал он себе достойную смену. К сожалению, его сегодня в живых нет, и, а если бы был, он бы, конечно, очень гордился своими воспитанниками. И в первую очередь своим Евгением Нефедовым, почетным гражданином города Красный Лиман, членом Союза писателей России, Национального союза журналистов, лауреата множества премий, Московского секретаря правления Союза писателей России. В свое 60-летие Евгений Андреевич пожелал отпраздновать на родной Краснолиманщине. Это было 7 сентября 1900. 2006 года, а немного позже наша делегация Краснолиманская была приглашена в Москву, в Московский дом литераторов на юбилей Евгения Андреевича и на творческий его вечер, который проходил в библиотеке. занимается изучением истории Краснолиманщины Виктор Иванович Маслей. Он автор огромного количества книг. Встретиться с таким человеком значит прикоснуться к прошлому родной земли. Значит дело тут просто Сейчас такое время настало, что все книжки, и одна, и другая, и третья, у нас по одной есть, а ее не читают. Бо тому що зараз пройшла якийсь розрив, непонятний між молодіжою і старим поколінням. Я старе покоління, ми молодим Ну, Ми за, за обсім столом э, сидимо і я скажу вам, що творить. Пишіть. І головне, читайте, читайте, читайте. І те, що вже було написано. Давним-давно, і те, що зараз написано, ну добре, що його треба читати, тому що якщо ви не будете читати, то ми і далі ще будемо так же разорувані друг друга. Я оцей душі желаю, щоб ви... Ну, оце що у нас тут є, Ольта, у неї все є більше, ніж у нас. Читайте, дивіться. І запам'ятайте. Ми оце все робили самотужки, самостоятельно, як, як то називається, ну, коротше, ніде ми не вчилися цьому ділу, ніде абсолютно діло, а просто на практиці. Ось, ось це один учитель, оце другий учитель, ось це третій, я четвертий, я й теж сам. Угу. Ще время пам'ять уєї женщини, дай Бог кожному. Врежить її, звісно, дуже багато. Про, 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 расскажи, ну, піски привезерних, звісно, багато я розказувала Устимовичу, дуже багато. А тоді він там доповняв, а так же і писала. Він спрашивав, я розказувала. А литературную обработку уже делали директор да да, да, да. Вы, вы, вы давали факты? Да, да. Краснореманское летобъединение «Промин» имеет богатый опыт прошлого. И сегодня оно продолжает свою работу. В Центральной городской библиотеке каждое последнее воскресенье месяца проходит заседание литературного объединения. Здесь читают стихи, ведут горячие дискуссии. Тебя придумать заново, теперь какая разница? Лево ли, направо ли, в ногах котейка ластится? А я, растрепка солнечная, сижу и сердце штопаю. За белым днем, за помощью, за новой ниткой топаю. Пощемная, суровая, струной повыкается. Я уверую снова Расстрелка. В Мне маленьком нравится. доме семейная драма. Вовочку слушают папа и мама. Просит мальчишка сестренку купить, чтобы играть с ней, купать и кормить. Папа и мама глядят виновато. Очень уж скромная наша зарплата. <как> Тратите много в ответами санишка. Лучше вложили ее на сберкнижку, если бы деньги вовальбаны. Насилие, вы бы, Давно. Обращение к поэтам. Души гармонию нарушил, собрат, воскликнуть не позволит. Ах, как синхронны наши души, и как созвучна наша боль. Чтоб не горчить земля полынью, взывает мой кричащий глаз, мы вопиющие все в пустыне, но кто-то все же услышит нас. Все эти разумные навечно. Все эти вблизи и вдалеке, и при лампадах, и при свечах, все эти на камне, на песке, а где-то отчего плодородия созрела. И она нас ждет. Тает снег, тропинки, и журчат по каналкам речи, умирают хрустальные леденки, отражая солнце лучи. Небо стало прозрачнее и выше, отступая от дыхания зимы, Хорошее старушка наша, вместе с ней хорошеем и мы. Не иссякаем источник вдохновения на нашей земле. Открой свое сердце и не обманешься, впусти в него красоту и любовь. Пусть эта любовь к родному краю освещает поэтические строки, рождает в душах чувства светлые, и прекрасные.